Так, ну, по-моему, фантастический костер и фантастический закат. Я хочу продолжить все-таки тему Пригожина, потому что в самом деле, я думаю, достаточно долгое время это будет просто загадкой. Потому что тот, кто это сделал, то есть вообще теоретически вот можно делать, скажем так, какие-то убийства и террористические акты так, что никто никогда не узнает. Ну так вот, теоретически, скажем так. То есть, если не какая-то случайность, какая-то зацепка и так далее. Потому что в данном случае исключать ничего нельзя. Вон там вышла, кстати, эта яхта, на которой было написано «Экспедиция», и цвет вот этот оранжевый, это вот этот бренд «Экспедиция», который, я не знаю, сейчас он как бы продается или нет в России, но какое-то время назад он точно продавался, всякие походные вещицы, там типа кружек, ножей, каких-нибудь фонарей. Этот оранжевый цвет, вон она потихонечку едет, эта яхта. Но нам-то интересен вот именно вот этот костерчик красивый. Солнце тоже выходит. Все становится желтым и желто-оранжевым. Как бы, окей. Я продолжу. В общем, ну да, то есть дело в том, что вот путем аналитики что-то понятно установить-то нельзя. Ну, то есть можно предполагать с разным процентом, скажем так, вероятности в пользу той или иной версии, то есть что, допустим, западные спецслужбы. Тогда другие вопросы возникают, например, почему такого важного человека, как Пригожин, все-таки не прикрывали никак российские спецслужбы. То есть, как бы, то есть, просто вот эта вот гибель Пригожина вызвала огромное количество вопросов, скажем так. Очень обидно. Я уже объяснил почему. Потому что все-таки, несмотря ни на что, Пригожин имел большое влияние в Африке и знал много людей. То есть через него можно было, скажем так, проще работать с Африкой. То есть не Путину там договариваться со всеми президентами, а именно Пригожину. Потому что была самая удобная фигура. То есть его смерть очень выгодна именно западным странам. В первую очередь Франции, например. То есть почему его не обеспечивали ему безопасность? Понятно, что он на свои силы надеялся, у него было ЧВК. Но бизнес-джет, вот этот, как бы, странная история, который там уже не обслуживался. Этот, по-моему, бразильская, что ли, Embraer. Не помню точно, но, короче, он уже технически не обслуживался несколько лет, скажем так, той компании. То есть, ну не знаю, все очень странно. Понятно, что это все-таки был теракт. Никакая это не ракета. Там кто-то говорил, Путин приказал, его сбили. Ну как его сбили? Эта ракета была бы засечена. И видна была бы, и засечена не только Россией, но и американскими средствами. Они, американцы, объявили, что не было никаких запусков. О, кстати, как красиво едет яхта на фоне заката. Прям надо это приблизить. Вот. Красота просто. Просто красота. Такие вещи надо снимать, да. Просто фантастично. Фантастическая такой момент. Момент этого лета, уже уходящего, на склоне лета.
Я проходил мимо этой яхты, то есть она катамаран, там резиновые такие эти, как лодки такие две, между ними какой-то, ну как это, кубрик какой-то что ли, или как, там скорее больше какой-то тент может быть. И вон оно там едет потихонечку, так красиво. Катамаран. У него, кстати, была лодка, это не лодка, а мотор еще был сзади. Они, возможно, сейчас на моторе, может быть, и идут. Хотя, вроде бы, тоже не факт, потому что паруса распущены. Паруса, кстати, какие-то маленькие на катамаране на этом, я не знаю. Может быть, там и большой какой-то есть парус, который может подниматься. Давать какой-то хороший ход.